28-я отдельная механизированная бригада вооруженных сил Украины предлагает всем патриотам вступать в ряды военнослужащих на контрактной основе. Также резервистов и контрактников приглашают на учебные сборы, которые будут проходить в этом месяце. 28-я отдельная механизированная бригада в составе сухопутных войск вооруженных сил Украины входит в состав Объединенного командования «Юг». Во время российско-украинской войны на востоке Украины подразделения бригады удерживали позиции на юге Донецкой области, а с середины августа 2014 года были перекинуты в сектор «Б». Подразделения бригады вместе с другими подразделениями успешно отбивали атаки на Донецкий аэропорт. После завершения выполнения боевых задач, пробыв год в зоне АТО, ребята вернулись с боевым опытом и чувством выполненного долга. На сегодняшний день 28-я бригада на 70% перешла на контрактную основу и находится на месте постоянной дислокации. В 2016 році зовсім змінилася політика формування Збройних сил наших. Тобто людина, якщо вона йде на контрактну службу, вона в перший місяць одразу має зарплатню не менше, ніж 7 тисяч гривень. Ежемесячно проводятся боевые учения, последние из которых проходили совместно со специалистами НАТО. Всех резервистов и контрактников приглашают на военные учения, которые будут проходить на полигонах Одесской области. Хочу звернутись до тих, хто зараз буде йти на ці збори. Річ у тім, що лякатись не треба нічого. Це відбувається просто процес підтримання боєздатності вишколу тієї людини, яка йде на збори. Причому залишається за попереднім місцем роботи так само заробітна плата, окрім цього отримується заробітна плата за займаною посадою під час проведення цих зборів. Вишкіл, те, що ми бачили на нещодавно проведених зборах, вишкіл вони не гублять, тобто свої навички вони підтримують, і ми раді, що ті люди, які служили у нас, вони готові знову стати до строю в разі необхідності. Якісно українське військо змінилося і в найкращу сторону. Несмотря на непростую ситуацию в стране, нам все-таки удалось создать современную, высокопрофессиональную и эффективную армию, которая способна выполнять боевые задачи различного рода и отстаивать независимость и соборность Украины.